делать? Больному нужен покой. Что-то мне грустно, друзья. Грустно. I think there's blame on both sides. Не волнуйся, не волнуйся, все будет хорошо. Very fine people on both sides. They had a permit, Но, друзья, and I have no doubt about it, and you don't have any doubt about it either. не г- Очень вредно. But we have some bad hombres here, and we're going to get them out. Тогда его нужно отнести в тень. We need to build a wall, and it has to be built quickly. Тогда его нужно вынести на солнце.